В XVI-XVII веках Европу охватило движение за реформу католической церкви. Ватикан воспринял его как экзистенциальную угрозу, требовавшую экстраординарных мер. Когда речь идет о жизни и смерти, любые средства спасения хороши. Так возник орден иезуитов, который, возглавив контрреформацию, по сути спас римско-католическую церковь. Ценой спасения стали крайне противоречивые оценки деятельности ордена. Черные легенды вокруг имени иезуитов множились более 400 лет. И в наши дни нелегко отделить правду от вымысла. Сегодня термин «конспирология» стал синонимом неадекватного представления о вездесущих тайных силах, которые правят миром. В разговоре об иезуитах трудно не свести все к конспирологии, поскольку тайн в их истории хватает. Однако черные легенды об иезуитах слишком хорошо известны, чтобы повторять их в очередной раз. Говоря о силе и влиянии иезуитов, забывают о главном, о духовной природе этого феномена. Автором специфической иезуитской духовности был основатель общества Иисуса Игнатий де Лойола. Жизнь этого святого похожа на авантюрный роман, а споры между его фанатами и противниками не утихают до сих пор. Что же необычного в традиционные монашеские обеты он внес? Из 3 обетов — бедности, целомудрия и послушания — иезуиты сделали акцент на последнем, возведя его в некий духовный абсолют. Отсечение личной воли и покорность воле Божьей, проводниками которой являются католическая церковь и римский папа, главная добродетель и формула духовного совершенства иезуита. Но железная дисциплина и послушание здесь не самоцель. Скорее, это особая духовная практика для достижения синергии воли человека и Бога. Чтобы совершенствоваться в послушании, члены ордена соблюдают строжайшую дисциплину и иерархию, беспрекословно доверяют и подчиняются старшим, от духовника до черного папы, главы ордена. К 3 традиционным обетам Лойола прибавил 4 — особое послушание папе, который оказался вовлечен в иерархию, независимо от своего отношения к ордену. Стоя на страже интересов церкви и папы, иезуиты нередко полагали, что лучше понтифика разбираются, в чем заключаются эти интересы. Не мудрено, что некоторым папам они активно не нравились. Порой дело доходило даже до запрета ордена. Но правоту иезуитов подтвердила сама история. Римско-католическая церковь устояла под ударами реформации, просвещения и буржуазно-либеральных свобод. Христианские идеалы самопожертвования, братства и справедливости остаются влиятельным ценностным полюсом в современном мире, а Ватикан — мощным геополитическим игроком. Цель ордена — возвращение в лоно церкви заблудших душ, в широком смысле этого слова. Перекодировать одурманенных реформацией европейцев было непросто, поэтому миссионеры решили начать с нуля — в Индии, Китае, Японии, Латинской Америке. В том, что сегодня численность католической паствы сравнима с населением Китая, огромная заслуга иезуитов. Принципы духовной дисциплины Лойолы — стержень, на который нанизываются другие иезуитские преимущества, например, великолепное образование, которым традиционно славятся их учебные заведения. Если выпускник может покинуть иезуитскую среду, то иезуитство, душу и разум выпускника нет. Ведь орден — это не только формальные обеты. Это особый образ духовной жизни, особый тип отношений со своими, особый подход к оценке событий. Первый и пока что единственный в истории иезуит на папском престоле — глава католической церкви Франциск. Еще в сане кардинала он всегда прибавлял к своему имени S.J. Первые буквы Societas Jesu — Общество Иисуса. Он себя именовал таким же иезуитом, как и прочие. Франциск признавался, что сознательно выбрал колледж, находившийся под патронатом Общества Иисуса. 3 вещи поражали меня у иезуитов: миссионерский дух, взаимная поддержка и дисциплина. И это странно, потому что сам я очень недисциплинирован. Однако меня тогда привлекла именно их дисциплина, их отношение ко времени. Много веков подряд
образовательный стандарт иезуитских учебных заведений, является недосягаемым образцом. Орден называют воспитателем аристократов и королей. Но с оговоркой, иезуиты прекрасно понимали значение социальных лифтов. Их образование давало пропуск в элиту талантливым людям, независимо от социального статуса. Не все были аристократами, не все исповедовали католичество. При этом вклад иезуитов в мировую культуру трудно переоценить. Они подарили миру архитектуру барокко, без которой немыслим облик европейских городов. Их воспитанниками были Конан Дойль, Антуан де Сент-Экзюпери, Альфред Хичкок. Прошедшие иезуитскую школу оказывались наилучшим образом подготовлены к власти. Достаточно назвать двух украинских гетманов – Богдана Хмельницкого и Ивана Мазепу, и двух коммунистических вождей – Иосифа Сталина и Фиделя Кастро. Все они придерживались антицерковного мировоззрения. Но означает ли это, что в их случае иезуиты просчитались? Не факт. Придя к власти, Фидель изгнал орден с острова Свободы, но так и не смог вычеркнуть 12 лет учебы из своей жизни. В Ватикане шутят: даже Бог не знает, что на уме у иезуита. Под конец жизни Фидель, 50 лет правивший страной, где до революции 70% населения были католиками, избрал курс на сближение с Ватиканом, а после смерти Кастро его продолжил брат Рауль. Арнольд Тойнби, автор знаменитого «Постижения истории», писал, что Лойола вступил в игру, когда устои римской церкви содрогались под ударами возрождающегося язычества в Италии и протестантизма в континентальной Европе. Церковь была главным институтом западного мира, поэтому казалось, что рушится мир. Чтобы вернуть ему гармонию и порядок, нужна была гибкая и прочная организация нового типа. Иезуиты стали своего рода миксом монашеского ордена, политической партии и спецслужбы, прообраза ЦРУ или КГБ. Тем, как поставлена у них разведка, восхищались и в Третьем рейхе. В частности, начальник внешней разведки службы безопасности Вальтер Шелленберг и рейхсминистр внутренних дел Генрих Гиммлер. По некоторым оценкам, сегодня на планете около 20 тысяч последователей Игнатия де Лойолы. Но точные имена и цифры известны лишь избранным. Братьям и раньше дозволялось вести светский образ жизни, не афишируя принадлежность к ордену. Формула эффективности предполагала нарушение предписаний и норм, решения принимались в зависимости от контекста, с учетом всех обстоятельств и намерений. Но поскольку от правил отступали ради вящей славы Божьей, то цель оправдывала средства. Ватикан предоставлял иезуитам самые широкие полномочия, вплоть до подотчетности, исключительно орденским иерархам. Признавать наличие у ордена двойных стандартов не в интересах церкви. Поэтому деятельность иезуитов продолжала из века в век обрастать реальными и мнимыми тайнами и загадками. Вплоть до сомнений в том, что их истинные цели бескорыстны и благородны. В создании черной легенды об иезуитах особо усердствовала масонская ложа. Конкурирующая тайная организация протестантского мира, их главный и непримиримый противник. Причем, если вы думаете, что это противостояние осталось в далеком прошлом, то ошибаетесь. Совсем недавно в очередной раз было заявлено о несовместимости католической доктрины и масонства. Католики не имеют права входить в масонские ассоциации, члены которых находятся в состоянии тяжкого греха и не могут принимать святое причастие. Корни конфликта мировоззренческие. Иезуиты представляют проект будущего, несовместимый с буржуазно-протестантскими ценностями, свободой индивида, конкуренцией и рыночной экономикой. Воплощая уникальный синтез христианских, феодальных и социалистических идей, иезуиты являются поборниками мироустройства по средневековому образцу, понимая власть как ответственность сильных мира сего перед Богом за благополучие подданных. История ордена иезуитов — это не просто хроника монашеского братства. Это история о том, как железная воля, дисциплина и уникальное образование могут изменить ход мировой цивилизации. Мы увидели, как идеи Игнатия де Лойолы
сформировали не только облик европейских городов, но и разум людей, которые правили миром, от великих гетманов до лидеров революций. Орден и сегодня остается одним из самых загадочных и влиятельных игроков на мировой арене, предлагая альтернативный взгляд на будущее человечества. Являются ли они спецслужбой Бога или последними защитниками вечных ценностей в мире потребления? Ответ на этот вопрос каждый находит сам. Поделитесь своим мнением. Как вы считаете, может ли цель оправдывать средства, если речь идет о высшем благе? Или этот иезуитский принцип слишком опасен для современного мира? Напишите в комментариях. Это лучший способ поддержать дискуссию. Если вам интересны тайные механизмы истории и глубокая аналитика, подписывайтесь на канал и обязательно жмите на колокольчик. Мы вскрываем темы, о которых другие предпочитают молчать. Если этот разбор помог вам взглянуть на Ватикан и историю иезуитов под новым углом, поставьте лайк. Это помогает видео продвигаться в алгоритмах YouTube. Знаете кого-то, кто увлекается историей или конспирологией? Перешлите им это видео.